Меня зовут Федоров Павел. В прошлом я помощник епископа одного из э, протестантских объединений Украины. И сегодня я вам расскажу, как отличить настоящую церковь от финансовых аферистов. По нашему законодательству ни одна церковь, она не имеет права заниматься коммерческой или бизнес-деятельностью. Поэтому, если вы видите, что в собрании вас привлекают к каким-то бизнес-проектам или инвестиционным проектам, то можете смело подниматься, уходить и забывать просто это место и никогда не посещать его. Есть церкви, где предлагают людям всевозможные обучающие семинары, естественно, платные. Люди еще не знают, что их ждет впереди. То есть их учат, обучают, но потом предлагают реализовать полученные знания уже в конкретных бизнес-проектах. То есть это может быть бизнес, связанный с торговлей с землей. То есть людям предлагают купить участок, вложить деньги и обещают им сумасшедшие проценты. Естественно, потом... Ни денег, ни земли, а только суды с банками. Чаще всего у людей денег нет. Тогда их учат, как взять кредиты в банке. Иногда помогают сделать фальшивые справки, фальшивые трудовые книжки, оказывают всяческое содействие для того, чтобы получить кредит. И в итоге какое-то время они получают проценты, потом ничего не получают. Деньги растворяются в неизвестном направлении, их изначально готовят как овечек на заклание и отбирают до нитки. Манипуляций Словом Божьим и именем Божьим в корыстных целях достаточно много. И часто людям говорят, отдай последнее, и Бог тебе за это воздаст в 360-100 крат, то это ложь наглая ложь. Пожертвования, они есть пожертвования. Сколько можете, столько и жертвуйте. Бог не обязывает людей отдавать какой-то конкретный процент. Если и была десятина, то она существовала в ветхом завете. И если вы слышите многочасовые обращения перед сбором пожертвований, это почти что проповедь. То тоже стоит задуматься, что нужно от вас: ваши деньги или все-таки спасение вашей души? Вам хотят помочь или просто нажиться на вас?